Саня, вилізай. Иди сюда. Так, нашел я Сашину птичку. Вот она лежит. Нашли мы две Сашиных птички. На. Вот они, две. Вот так вот. Вот так Саша сегодня снабжает нас трофеями. Давай я пожму твою руку, держи.
Нирнуло. Взял.
Да твоя! Ну, трофеи вы наши уже видели. Все 5 штучек на месте. Вот он. Вот он. Нашел я его.
так я подошел к лысухам. Удачно. Эй, ты куда делся? Ох, больной! А что так долго думал?